Здравствуй, гражданин! Сегодня мы с вами разберем очередную выносящую мозг инициатив Российской Государственной Думы, а именно так называемый закон о блогерах. Если в двух словах, то закон заключается в том, чтобы взять под каблук тех блогеров, которые под этот самый каблук не особо то и хотят идти в принципе. Российское государство уже практиковало подмазывать финансово руководителей известных интернет-сообществ, чтобы те давали в массы исключительно про государственный контент. В частности, это всем известно и спасибо, Ева Яндека. Но не одними сайтами и пабликами, жив интернет и совершенно одни люди могут собрать вокруг себя очень приличную аудиторию которая будет прислушивать именно к этой личности и каждого блогера подмазывать деньгами. Это просто невыгодно. Зачем нужен пряник, если кнут в данной ситуации и проще, и выгоднее. В общем, российские законники решили приравнять всех популярных блогеров к средствам массовой информации и наложить на них все ограничения которые полагаются для СМИ о привилегиях естественно, к примеру всевозможных аккредитаций. Никакой речи не идет о обязанности. в обязанности частности. Это обязанность блогера проверять достоверность размещаемой информации, выполнять правила предвыборной агитации, не распространять сведений о частной жизни граждан при распространении экстремистских материалов, обязанность указывать возрастные ограничения для пользователей. И тут дело не столько непосредственно в вышеперечисленных пунктах, а в том, что Роскомнадзор поимеет право наказывать за нарушение вышеперечисленных пунктов, а это немного. Немало штрафы на кругленькие суммы и даже право лишения свободы. Но самое важное, что этот закон настолько расплывчив, что дает право подогнать что угодно под его нарушение. То есть российский интернет-пользователь, имеющий аккаунт в какой-либо соц. Сети. с посещаемостью этого аккаунта более трех тысяч человек в сутки уже потенциальный нарушитель, с которого можно сдаить немаленький штраф или даже упрятать за решетки. С россиянами все понятно. А что тогда с иностранцами? К примеру, я, как житель Беларуси, просто ложил хуй на российских депутатов Роскомнадзор и лично на Путина. Как они будут бедных россиян защищать от той информации, которую вещают другие нежелательные блогеры, знающие русский язык? Их же не забанишь в русском сегменте интернета. Так вот, делается это все очень просто по китайскому сценарию. Сегодня закон о видеоблогерах, а завтра великий фаервол. Так что, господа россиян, готовьтесь же. Если не по сценарию Аруэла или Бурносова, то по сценарию Сорокина в его сахарном Кремле вам еще пожить придется. А если вы со мной не согласны, то гоу в комментарии к этому видео поспорим.